Всем привет! Опять записываю отзыв об использовании ФАДи антижир. Собиралась выкидывать свой уже чайник, им не пользуюсь, но с таким средством, как ФАДа антижир, ничего выбрасывать не надо. Вот, посмотрим, как он работает. Значит, я замочила чайник, набрызгала чайник на 20 минут. Сейчас еще раз набрызгаю. Вот. И через 20 минут мы будем его смывать. Посмотрим, какой результат. А вот и результат. Еще раз убеждаюсь, что убирать с ФАДой на удовольствие.